Здравствуйте, уважаемые! Сегодня поговорим о том, как определить простыми способами звуки в моторе, посторонние, криминальные. Вот. С чего бы я хотел начать? Прежде всего вы должны отсечь, локализовать звук, то есть понять, у вас это точно мотор, а не ходовая, коробка или там что-нибудь еще. Большинство звуков в моторе слышно и на холостых, и в движении, а ходовая только в движении. Единственное, что какой звук проявляется в движении, это детонация. То есть, если у вас машинка старенькая, которая не имеет коррекции зажигания, датчика детонации, при резком ускорении на третьей, четвертой передаче прослушивается двойной металлический звук, то, что называют стуком пальцев. То есть, понятно, никакие это не пальцы, а мы слышим волновой удар по днищу поршня. И звук действительно металлический, но это не металл. Вот. Второе. Как отсечь звуки в коробке? Просите кого-то сесть за руль, выжать сцепление. Если звук поменялся или характер звука, понятно, это коробка. Причем, если для того, чтобы ушел звук, вы нажимаете когда на сцепление, и вы только тронули сцепление, только выбрали свободный ход, но сцепление выжили не полностью, и уже звук поменялся. Это выжимной подшипник. А если для того, чтобы звук ушел, сцепление нужно выжать полностью, это коробка. Допустим, там подшипник первичного вала. Подшипник первичного вала можно еще проверить таким способом. На первой передаче он шумит сильно, на второй меньше, на третьей меньше, на четвертой практически не слышно. Не всегда, но часто вот так можно определить подшипник первичного вала. Если это шумит сцепление, можно прослушать его прямо на вилочке сцепления. Неважно, гидравлический у вас или механический привод сцепления. Что для этого понадобится? Я пользуюсь вот таким вот простым приспособлением. Можно купить специальный фонендоскоп, но я почему-то вот таким вот простым приспособлением слышу лучше. Для меня оно удобнее, я могу подлезть куда угодно. Очень простая в изготовлении. Вот у меня столистая проволока 65Г, 5 миллиметров и чашечка. Но чашечку лучше делать из твердых пород дерева. Вообще идеально передается звук. А столистая проволочка, вы даже когда просто ставите на деталь, которая шумит, вы можете руками ощутить вибрацию. Столистую проволочку, кстати, очень легко найти, там, чтобы не лазить там, по базарам, там еще где-то. Часто выкидывают старые диваны, у которых такой блок пружин, основа матрас. И вот в нем окантовочка, это из проволочки 65Г. Очень она вот для таких вещей подходит. Следующий шаг, который я бы посоветовал сделать, это отсечь звуки навесного оборудования, которое на приводных ремнях. И сами ремни. Сами ремни шумят очень, бывает такой звук, что даже специалист не сразу может понять, в чем дело. Особенно поликлиновой ремень, особенно если на него попало масло, допустим, подтекает гидроусилитель руля, течет вниз на ремень привода генератора, издает звуки от шипящих, шумящих до металлического лязга и до визга. Вот. Как легко отсечь эти звуки? Взять бутылочку, там небольшую пластиковую, дырочка в пробочке и полить водички. Моментально поменяется звук, если это ремень. Гидроусилитель. На полностью вывернутом руле шум усиливается. Генератор подвывает, это если обмотки. Включаете там полную нагрузку, допустим, фары, печку, звук усиливается.
Когда я вам рассказывал в предыдущем выпуске, как стучит поршень, так вот, второй звук в двигателе, который проявляется на холодную, а на горячую уходит, это звук помпы. Помпа издает гул подшипника. По мере прогревания двигателя звук уходит. Вот две вещи, которые на горячую уходят. Вот. Если вы определили, что это как что-то в приводных ремнях, можно прослушать помпу, генератор, гидроусилитель, все навесное оборудование при помощи вот этого приспособления. Единственное, очень аккуратно, чтобы нигде во вращающиеся детали не попало у вас пруточек. Следующий шаг, это можно снять ремни и завести без ремней. Если звук ушел, понятно, откуда он. Помпа, генератор можно повращать вручную, это если помпа приводится в движение приводным ремнем, а не ремнем ГРМ. И попробовать руками люфт. Часто просто ощущается люфт или прокручивание, слышно тот же гул. Вот. Следующим этапом, что я бы вам посоветовал сделать, перед тем, как прослушивать двигатель, найти где-то в интернете схематическое изображение вашего мотора. Потому что конструкции моторов разные, чтобы вы имели представление, что и где слушать. Есть моторы с приводом распредвала шестернями. Кстати, вот я когда рассказывал про Nissan Миллионник, может быть, я неправильно выразился. Я сказал, что не нужно 1 000 000 километров не менять ни ремень, ни цепь. По простой причине, что там нету этих вещей. Там привод шестернями. Вот, которые ходят 1 000 000 километров. Так вот, хотя бы схематически понять, какой у вас мотор, какой привод ремня ГРМ. Есть моторы с нижним распредвалом, допустим, Волга, где прослушивать. Если у вас моторы Mitsubishi 4G37 японский вариант, 4G63 все варианты, 4D56, 4D65, некоторые Honda, Daihatsu. В этих машинах есть балансировочные валы, которые тоже нужно знать, где они находятся, чтобы можно было прослушать. Вот. Следующий этап. Запускаем двигатель, допустим, на холодную, звука нет, звук появляется на горячую. Почему так бывает? Потому что на горячую масло становится более жидкое, насосу тяжело создать давление, и какие-то детали подшумливают. Увеличенные зазоры в клапанном механизме проявляются резким, звонким металлическим стуком. Если у вас гидрокомпенсаторы, звук примерно такой же. Единственное, что компенсаторы могут себя вести немножко по-другому. При запуске мотора, пока пойдет давление масла, звук есть, потом уходит. Бывает, если уже компенсаторы на подходе, звук уходит аж только по мере прогревания мотора. Масло становится более жидкое, компенсаторы прокачиваются. Это же в некоторой степени касается, если у вас цепь и гидравлический натяжитель цепи. Даже в руководстве на некоторых машинах написано, допускается кратковременное прослушивание звука цепи при запуске мотора. Но это, в принципе, говорит о том, что цепь уже на подходе. Кстати, как сразу отсечь звук цепи? Очень просто. При увеличении оборотов немножечко даете газку, звук уходит. На сбросе как догоняет, звук увеличивается на сбросе газа. Это цепь. Потому что коленвал ведущий, распредвал паразитный, и на сбросе газа распредвал, когда спрыгивает с кулачков, вот, то есть он обгоняет, в какой-то момент он обгоняет коленвал, бросается свободная петля цепи, и звук увеличивается. Вот. Бывает, когда сильно растянут ремень ГРМ, там не дотянут, то же самое, он может бить об пластиковую защитку. Если регулировка клапанов не дает результата, но четко слышно звук увеличенного зазора, точно такой же звук может давать выработка на распредвале, когда уже не становится неправильный профиль кулачка,
там получаются как острые углы, и когда он набегает на рокер, происходит точно такой же звук. Определить, зазор это или износ деталей практически невозможно. Сам рокер может быть изношен, если у вас система клапанов, привода клапанов с рокерами. Если у вас есть ось коромысел, на которой рычаги, то же самое. Рокер может уже люфтить на оси коромысел. Вот. Это что касается клапанного механизма. Дальше. Коленвал. Хочу сразу предупредить, заметить, если у вас шум совпал с тем, что загорелась лампочка давления масла, все прекращается на 72 часа до выяснения обстоятельств. То есть все прекращается и нужно ехать к мастеру. Если просто загорелась лампочка давления, там то же самое, желательно заглушили, ничего не делаем. Это может быть просто поломался датчик, там что угодно. Если лампочка начинает давление масла моргать или загораться в крутом повороте, это может быть низкий уровень масла. Вот. Во всех остальных случаях, если лампочка давления масла загорелась, все закончилось, нужно ехать к специалисту, потому что это чревато. Звук шатуна. Вот он как раз чаще всего проявляется вместе с тем, что загорается лампочка давления, моргает, загорается. Очень часто, как можно услышать шатун? При запуске двигателя, до того, как пошло давление масла, звук такой глуховатый в нижней части двигателя, тань-тань-тань-тань-тань-тань. И по мере того, как появляется давление масла, звук мгновенно исчезает. Это когда он начал стучать. Не всегда шатун может стучать совпадать с горящей лампочкой давления масла. Бывает, что проворачивает вкладыш, масляный канал забивает, давление показывает нормально, но шатун все на подходе. Это тоже, это криминал, никуда не ехать. Глушите мотор и к специалисту. Если вы сами там пытаетесь это разобрать, снимается поддон, если он легко снимается, там нет подрамника, чего-нибудь еще. И застучавший шатун сразу видно, он сухой, он отличается от других. Вот это все, это капитальный ремонт двигателя. И еще по газораспределительному механизму. Может стучать распредвал. Звук более глухой, потому что отдает на корпус. Так же само, при увеличении оборотов звук уменьшается, натягивается цепь, больше давления масла и звук уходит. На сбросе газа он проявляется. Вот. Допустим, на автомобилях семейства ВАЗ, классика, очень часто распредвал стучит в корпусе по причине, если машина была перегрета и повело головку. Шлифуется плоскость головки, нижняя часть, а про верхнюю люди забывают. И она не имеет плоскости. Когда вы зажимаете распредвал, он принимает форму кривой головки, его выкашивает, бывает, что даже лопается. Вот. Но чаще он выгрызает в постели себе места и начинается звук. Вот. Очень часто на «Жигулях Классика» стучит промвал, кабанчик. Его тоже нужно прослушать. Так же само при увеличении оборотов звук уходит. Что касается дизельных моторов, для меня лично, для самого это проблема. Я когда капиталю дизельный двигатель, завожу его, прошу товарища, который неплохой моторист, всю жизнь ездит на дизельных моторах, прослушать. Потому что для меня даже хорошо работающий дизель – это ансамбль ударных инструментов. Вот этот звук быстрого набора и сброса компрессии, характерный звук работы дизеля, мне отбивает все. Я пытаюсь дать немножко оборотов, когда дизель выходит в режим, начинается равномерный звук работы дизеля, вот тогда можно что-то прослушать. То есть вся прослушка такая же, как и на обычном на бензиновом двигателе, только вот
мешает вот этот вот характерный звук дизеля. Можно, бывает звук топливной аппаратуры, то есть насоса ТНВД. Как правило, когда стучит пара в топливном насосе высокого давления, это еще сопровождается затрудненным пуском дизеля на горячую, то есть долгим прокрутом. Вот. Я, кстати, видел у себя комментарии человека, который занимается ремонтом топливных насосов. Вот, если он меня дополнит по дизелю, было бы неплохо, а мы это озвучим. Это далеко не все по звукам в моторе. И чтобы вас долго не грузить, и в следующих передачах мы будем дополнять все это и показывать на конкретных примерах. Допустим, когда буду разбирать какой-то клапанный механизм, все будет показываться в наглядную и объясняться еще. Пока что мы рассказали самые общие признаки. Еще что хотел бы дополнить. Я там сказал, что снять приводной ремень и завести мотор без приводных ремней, чтобы отсечь звуки дополнительного оборудования. Так вот, делать это можно только очень кратковременно. Потому что если у вас помпа приводится в движение приводным ремнем, вы заводите мотор без помпы, не будет циркуляции. Казалось бы, там минута, две, ничего подобного. Местный перегрев может произойти очень быстро. Все это делается очень непродолжительное время. Да вам много и не надо, чтобы понять, откуда был этот звук. Пишите, пожалуйста, что вас конкретно интересует. Может быть, у кого-то там какой-то звук, который вы не можете определить. И мы сделаем к этим звукам дополнение, потому что я рассказал далеко не все, а самое основное. Допустим, у вас может просто стартер стучать, не откидывает бендекс, неприятный звук по винцу маховика. Вот это вот тоже, допустим, надо знать, как прослушать. И вот такие вот тонкости будут постоянное дополнение с учетом ваших вопросов. Спасибо за внимание, до свидания, до новых встреч.